Представить вашему вниманию дворянское имение, территория дворянской усадьбы, которая находится в село Николаевские сады, рядом с городом Крапивницкий областной центр в 15 минутах от центра города. Значит, вот распаханный участок, это крайняя, то есть крайняя межа с левой стороны. С правой стороны лесу и напротив усадьбы через речку у нас тоже лесной анклав где-то каждый из них по 3-4 гектара с левой стороны у нас вот пошло село само Николаевские сады вот ближайшие соседи да и налево вот образный перекресточек у нас пошла как бы дорога на село Федоровку там у нас находится буквально в трех минутах от этой усадьбы находится свой аэродром грунтовый аэродром то бишь человек на своем самолете без проблем сюда как бы может прилететь да значит насчет реки вот вы видите сейчас вот я покажу да вот приближение у нас как бы выше по течению ставочек раз так и вот ниже по течению стовочек два Усадьба, как бы там идет ручеечек На усадьбы Но если мы поставим тамбочку вот, э, Рядом с тем лесочком да, То мы можем сделать свой став Порядка 3-4 гектара Общая площадь усадьбы э, Оформленная на сегодняшний день Это 1,75 гектара 7 участков по 25 соток каждый Плюс можно дооформить ОСГ вниз к реке, где-то порядка полутора гектаров. Ну, там э, гектара полутора, один двадцать пять, примерно где-то так, то бишь вот, под застройку там примерно 3 гектара, да. Лес можно взять в аренду напротив и справа. Плюс ставка, как бы, садьба будет где-то порядка... 14 гектар. 13-14 гектар. Да. В километре отсюда в сторону Федоровки находится база летнего отдыха под названием нет Ну я вам скажу, летом сюда от 500 до 1000 человек в день приезжает. Да. Думаешь, возможно, это под бизнес, территория, или как бы для жизни. Вот, но сейчас мы пройдемся вот пописать по дороге, хотя <с> бы оценили габариты. Вот вниз идти не буду сама усадьба, согласно документам от 1798 года, архивным документам, принадлежала майору Казарину Николаю Петровичу. Отсюда название села Николаевские сады, второе название села Казаряны, третье название села Смолянка. То бишь, откуда Смолянка, неизвестно да, название. Вот то бишь, эти участки выкупались в свое время. Отсюда информацию мы узнали. Вот первый участок был куплен. Вот видите вы хороший молодой. Вот, вот дерево напротив это абрикоса. По-моему, не это не абрикос. Вот абрикоса у нас. Она, видать, уже не цвела. Большая. Вот да, эти маленькие абрикоски поросль, да. Мы выкупили тут участок. Нам рассказали, что вот здесь вот жила паночка это было дворянское имение соседский дом вот слева человек, который обрабатывает распаханный участок вот. вот он постоянно, когда пашет он находит камни вырывает вот видать фундаментные ну то, что осталось, видимо, от самого здания самого имения как бы, да? вот второй участок, который я купил здесь это село Русское Наш район так основывался, вокруг и город тоже вокруг крепости Святой Елисоветы. Вот, поэтому тут все дворяне практически это военные, это офицеры с крепости. Да, сам, сам район основывался. Это переселенцы с различных российских губерний. Беглые крестьяне тоже. Ну вот, вот, вот сама усадьба. Соседей справа нету, то бишь это лес, вот лес напротив вот внизу вы вот видите плавник как бы да То есть, можно сделать такой став ну вот такое вот, вот такое вот место настоящее дворянское имени в архиве были найдены документы мы живая книга в которой прочитали кому принадлежало самое село как бы сама усадьба вот, вот как-то так